Добрый день, уважаемые учащиеся. Сегодня на уроке мы с вами начнем новый раздел. Новую тему под названием статика. И сегодня на уроке мы с вами познакомимся с новыми понятиями и с новыми темами. То есть сегодня на уроке, во-первых, мы с вами изучим, что изучает статика. Мы поговорим с вами об условиях равновесия тел и поговорим с вами также о понятии момент силы и поговорим с вами о понятии золотое правило механики. Золотое правило механики. Так, следующее. То есть давайте для начала, прежде чем мы начнем урок, давайте с вами мы посмотрим на следующую симуляцию. Наверное, вам всем виден мой экран. Следующая симуляция. То есть, давайте обновим. То есть, вот, допустим, вот у меня находится столешница с двумя ножками. То есть можно переключить разные режимы и можно убрать эти ножки. Если я поставлю, допустим, 5-килограммовый груз в любую точку, то он, соответственно, как вы знаете, он перевесит. Это, я думаю, понятно. Но почему это происходит? Вопрос. Это происходит потому, что на данное тело действует сила. А сила по названию гравитация. Сила гравитации МЖ. Если я уберу, то у меня скажем, весы, так называемые. Кстати, данное устройство называется, прибор называется рычаг. То рычаг перейдет в равновесие. А почему он перейдет в равновесие? Вопрос. А дело в том, что у него длина справа и длина слева, они одинаковы. То есть две длины справа и слева одинаковые. Из-за этого, соответственно, наш рычаг, он перейдет в равновесие. Соответственно, что будет, если мы возьмем, опять вернемся в наше положение, возьмем 5-килограммовый груз, расположим его на расстоянии буквально 2 метров от точки вращения, вот у меня точка вращения, возьмем другой груз, такой же равный, 5-килограммовый, и как вы думаете, что произойдет в этом случае? Давайте проверим. Мы убрали ножки рычага и, соответственно, заметили, что ничего не изменилось. Рычаг как находился в условии равновесия, так и находится. Хотя мы поставили 2 груза на данный рычаг. То есть вопрос, почему происходит данное явление? Данное явление происходит по одной простой причине. То есть причина такая, что давайте рассмотрим, то есть чтобы изучить, понять, в чем причина, давайте рассмотрим разные примеры. То есть опять давайте я верну в первоначальное положение и уберу один из грузиков. И поставлю вместо 5-килограммового правого груза, поставлю 10-килограммовый. И что я замечу? Давайте уберу ножки. Я заметил, что правый груз, он перевесил. Но это понятное дело, почему перевесил, я так думаю. Потому что на правый груз действовала больше сила гравитации, чем на левый груз. Так как на него действует больше гравитации, соответственно, он и перевесил. Давайте вернемся в первоначальное положение. А что нужно сделать, как вы думаете, для того, чтобы у меня получилось так, чтобы мой рычаг, он не... то есть никакая из сторон не перевешивала. Как вы думаете? Давайте мыслить так. У меня есть груз массой 5 килограммов и слева, и груз массой 10 килограммов справа. Что мне нужно сделать? Давайте я сделаю так. По всей видимости, нужно, наверное, переместить 10-килограммовый груз. И я перемещу на расстоянии его где-то, давайте 1,5 метра для начала. Переместил. Опять же происходит также перевес. Опять возвращаюсь в исходное положение на расстоянии 1,25. Опять ставлю. Но переместил, но смотрите, перевес есть, но перевес медленный. Происходит медленно.
Давайте его переместим на расстояние 1 метр. И что я вижу? А я вижу то, что у меня, опять же, мой рычаг находится в равновесии. Давайте разберемся, почему это происходит. Так, давайте изучим. Так, у меня есть 5-килограммовый груз. На него действует сила гравитации. Сколько ньютонов, как вы думаете? Правильно, 50 ньютонов. 5 мж. 5 умножаем на 10, то есть ускорение свободного падения возьму как за 10. То есть 5 мж. А 5 ж, то есть будет 50 ньютонов. Плечо у меня 2 метра. То есть вот это расстояние от места, где у меня располагается груз, до точки вращения 2 метра. Здесь же у меня груз 100 ньютонов. Ну, правильно, 10 килограммов я умножаю на 100 ньютонов, на 10 ньютон на килограмм, то есть получается 100 ньютонов. Вес 100 ньютонов. Но он находится на расстоянии 1 метра. Что мы видим? Что отсюда мы можем сделать такую закономерность. Что если мы, вот давайте сделаем так. То есть, смотрите, можно увидеть такую простую закономерность, что если мы возьмем 2 метра, умножим на 50 ньютонов, то получится у меня слева произведение равное 100. Если я возьму 100 ньютонов, ну всем понятно, думаю, почему 10 килограммов я называю 100 ньютонов, потому что 10 килограммов это масса, а 100 ньютонов это вес, потому что вес равен mg. То есть получается 100 ньютонов я умножаю на 1, и получается у меня тоже 100. То есть мы можем заметить один из таких моментов, что для того, чтобы наблюдалось у нас равновесие, нам необходимо, чтобы произведение силы, действующее слева, скажем так, на вот это расстояние от точки вращения до расположения груза, равнялось произведению того самого груза, только справа, на уже на расстояние от точки вращения до этого груза. Давайте проверим данное утверждение. То есть опять я уберу, скажем так, поставлю ножки на место, и давайте представим себе вот такую ситуацию. То есть убираю 10-килограммовый. То есть вопрос такой, а почему в этом случае у меня перевешивает? В этом случае перевешивает у меня по простой причине. То есть, видите, у меня здесь действует 100 ньютонов слева. Правильно? На него действует сила 100 ньютонов. Да? Я думаю, это всем понятно. Да? То есть, справа имеется в виду. А вот здесь действует 100 ньютонов, умножаем теперь на 2. Будет сколько? 200. А слева будет 50 умножено на 2, 100. То есть, произведение справа больше, чем произведение слева. Соответственно, поэтому у меня тело тело справа, она перевешивает. То есть, а если я расположу еще 5 килограммов добавлю сюда, то есть сверху, так, то есть мне не сюда надо, так, беру на место, сверху я, к сожалению, не могу. Ну, тогда сделаем так. Если я его расположу с этой точки, что произойдет? Он опять перевесил, так. Опять располагаю, опять. Давайте 10-килограммовый мы расположим где-то вот в этой точке. Так. В равновесии? Да, равновесие. Почему такое происходит? Давайте рассмотрим, почему у меня опять же сейчас наблюдается равновесие. Так, я беру 10 килограммов, умножаю на 10, ускорение свободного падения, получается 100 ньютонов. Умножаю на 1,5. 100 ньютонов умножить на 1,5 будет 150 ньютонов. Ньютон на метр. То есть произведение справа у меня равно 150. Давайте рассмотрим произведение слева. 50 я умножаю на 2 будет сколько? Правильно, это будет 100. И 50 я умножаю на 1 будет 50. И теперь смотрите, 50 и 50 слева, 150, вот это дает мне 200, то есть, извините, 100. Вот это дает мне 50 произведения. В сумме они будут сколько? 150. И справа у меня тоже 150. То есть отсюда выходит вот такая вот закономерность. Вот такая вот закономерность. Давайте же рассмотрим вот такой случай. Вот я возьму 5-килограммовый груз, расположу, то же самое, расположу его слева, допустим.
И где же вопрос, я должен расположить груз массы 10 килограммов, чтобы у меня система находилась в равновесии? Она должна находиться на расстоянии, правильно, 1 метр. Давайте его расположу сюда и проверим. Ой, извините, на расстоянии 1 метр. Так, извините, я не то поставил. Вот, все, а теперь смотрим. То есть у меня опять произошло равновесие. То есть опять давайте рассмотрим, почему. Опять килограммов я умножаю на 10, будет 50 ньютонов, делю на, умножаю на 2, будет 100, и здесь у меня справа тоже 100. Давайте рассмотрим другие примеры. Я добавил, допустим, сюда еще 20 килограммов. Вопрос, что я должен сделать, чтобы уравновесить свой груз? Ну, давайте будем рассуждать. Слева у меня сколько у меня в целом, то есть сколько вот, дает каждый из грузов усилие. Вот усилие данного груза 50 ньютонов умножить на 2, 100. Усилие данного груза равно 200 умножая на 10 будет 200, и умножая на 1 будет 200. В общем, у меня даст 100 и 200, усилие будет, значит, 300. Справа. Где я должен расположить? У меня здесь усилие сейчас 10 умножить на 10 и умножить на 1 метр. То есть это будет в целом, значит, усилие равно 100. Какой груз я должен и где расположить, чтобы у меня усилие, скажем так, моего тела, то есть усилия справа и слева, они уравновесились. Ну, давайте с вами... Так, у меня уже здесь сколько, я сказал, 100 и 200, это 300 дает мне, правильно? Это дает мне 300. Соответственно, у меня здесь 100, значит, не хватает еще 200. То есть, если я возьму 10-килограммовый груз и поставлю сюда, соответственно, у меня система перейдет в равновесие. Почему? Потому что 10 килограммов умножить на 2 это есть 20, и умножить на ускорение свободного падения это 200, это 100, в общем 300, и слева тоже будет 300. То есть в целом система будет уравновешена. Я думаю, это понятно. Ну, если непонятно, то давайте рассмотрим дальше. Мы еще вернемся к этому и будем рассмотрим этот пример еще раз. То есть давайте изучим, почему наблюдается вот такая вот закономерность. Для начала мы должны давайте рассмотреть, что такое равновесие. Равновесие – это при каком условии она возникает? Равновесие возникает при условии того, когда на тело действует много сил, но в сумме эти силы дают нам значение 0. Допустим, вот на рисунке. Справа действует направо действует какая-то сила, и налево действует какая-то сила, но в сумме они дают 0. Тело никуда не движется. Но если какой-то момент начинает тело справа, допустим, сила становится больше, чем слева, то тело начинает двигаться вправо. Почему вправо? Ну, потому что сила справа больше, и тело начинает ускоряться за счет этого. За счет этого начинает ускоряться. В жизни мы встречаем множество объектов и удивляемся, как они не падают. Вот, допустим, в детстве мне было очень интересно, почему краны, они несимметричные, мы видим, они слева вот, да, и справа, они не симметричны, но они не падают. Они не падают даже практически при воздействии большого, сильного порывистого ветра. Почему такие устройства, как такие вот аттракционы, да, скажем так, как колесо обозрения, тоже не скатываются и не катятся, скажем так, по улице нашего города? И вот такой вопрос меня всегда интересовал. Или как мы с помощью вот такого насоса можем поднимать воду, то есть грунтовую воду из глубины где-то 5-6 метров. То есть, чтобы ответить на данный вопрос, мы должны с вами для начала то есть рассмотреть одно понятие, что же изучает понятие равновесия, какой раздел физики. Равновесие изучает такой раздел физики, как статика. То есть статика изучает условия равновесия тел. То есть она изучает, почему некоторые тела не падают, почему некоторые тела покоятся. Вот, допустим, скажем так, почему, когда человек едет на велосипеде, он не падает. Да? То есть это изучает статика.
Почему, скажем, опять же, башенные экраны, они вроде какие-то несимметричные, но они не падают? Почему некоторые, скажем так, некоторые системы неустойчивы, а некоторые системы устойчивы? То есть мы с вами рассмотрим на уроке, сегодня это на уроке. То есть для начала нам нужно рассмотреть, вот то, что мы рассматривали с вами в первую очередь на анимации, вот на анимации здесь, это устройство называется простым механизмом, и она называется рычаг. То есть одним из видов использования рычага это, допустим, являются весы. То есть весы, по сути, это и есть рычаг. То есть один из первых видов, которые мы с вами познакомимся, это рычаг. То есть что такое для начала простой механизм? Это приспособление, служащее для преобразования силы. Вот рычаг используется для того, чтобы поднять тяжелые объекты. Да? Его используют, допустим, чтобы поднять тяжелые объекты. Допустим, вы знаете, наверное, искусство истории, что в Древней Греции, в Древней Египте, в древности в целом использовали рычаги для того, чтобы построить вот такие вот большие здания, большие сооружения. И одно из чудес света, как, допустим, египетские пирамиды. Есть другой вид механизма, это называется наклонная плоскость, которая помогает нам в жизни. Допустим, один из примеров является лестница. Благодаря лестнице мы легко взбираемся на любой этаж. Ну, конечно, тяжело иногда бывает, но это существенно облегчает. Либо и еще облегчает нам жизнь, это механизм наподобие, который вы видите в правом углу. Это называется наклонная плоскость. Блок, то есть, извините. Блок, то есть, благодаря которому, то есть, они используются в кранах, они используются в лифтах, благодаря которому тела поднимают, вот такие грузики поднимаются на какую-то либо высоту. Но давайте, вот мы с вами, помните, с вами рассматривали понятие, почему, скажем, рычаг, вот, если мы вернемся опять к данной анимации, вот здесь анимации, да, то мы с вами видим, что если я уберу объект, допустим, здесь, да, и расположу его с краю, то есть давайте скажем так, давайте проведем такую примерно анимацию. Вот у меня здесь есть, давайте уберем данный груз. Так. Я убираю его, вместо него кладу 20, вот сюда на такое расстояние 20-килограммовый груз. Давайте я сюда добавлю, еще добавлю 10. Сюда еще сверху. У меня не получается, к сожалению. Так. Или, допустим, сделаю даже по-другому. Сделаю по-другому. Так, извините. Так, еще раз сюда. Давайте уберу 10-килограммовый. И груз. Вот расположу его сюда. Если я уберу, ну, логично сказать, что груз, он упадет, то есть перевесит. Вопрос. Сколько грузиков, то есть сколько грузиков я должен расположить вот здесь вот, чтобы уравновесить данную систему, вот на расстоянии 1 метра. Ну, логично сказать, что я должен расположить, смотрите, у меня 20 килограммов, ну давайте если положу 5-килограммового вот сюда, на расстоянии 1 метра. Он никак не воздействует, то есть он никак не перевешивает. Но это понятное дело, потому что здесь 200 ньютонов действует у меня на расстоянии 2 метра, это 400, усилие будет равно 400, 400, а здесь будет усилие равно 50. То есть давайте уберу и поставлю груз, причем давайте поставлю 10 килограммов. Опять ничего не произошло. Давайте я поставлю 15 килограммов. То же самое. И поставлю 20-килограммовый. Тоже ничего не произошло. Почему это происходит? Это происходит по причине одной. Что здесь усилие 400, а здесь усилие у меня 200 сейчас. То есть, опять же, не хватает. Что нужно сделать? Куда мне нужно надавить, чтобы поднять данный груз? Но, чтобы поднять данный груз, логично сказать, что давайте его перемещу на расстояние 1 метра. И теперь проведем следующую, вот такую вот, скажем так, практику. Да?
то есть опять мне нужно перевесить. Ну, явно было понятно, что если он находится на расстоянии 2 метров вот здесь, да, его не перевесишь. А чтобы его перевесить, нужно расположить как минимум его вот сюда, вот 20-килограммовый груз, и, соответственно, они уравновесят, потому что расстояние с двух сторон будет одинаковое. Но что если я возьму, поставлю сюда 20 килограмм на расстоянии 1 метра? И тогда, смотрите, вот если я вот расположу его на расстоянии 1 метра здесь, то 20-килограммовый его легко уравновешивает, да, потому что расстояние и масса одинаковые, и, соответственно, они уравновешивают друг друга. Но что я должен сделать? Давайте посмотрим, какое усилие я должен приложить справа, вот здесь вот, да, чтобы вот с краю, чтобы уравновесить. Давайте я поставлю 5-килограммовый груз на расстоянии 2 метров. Ну, у меня происходит следующее, что он никак не реагирует. Давайте поставлю 10. И что я вижу? Что опять произошло равновесие. То есть, если мы... То есть, пришло в равновесие. Опять почему? Потому что усилия справа и слева, они одинаковы. Да, здесь 200 на 1 будет 200, здесь 100 на 2 будет 200. И, соответственно, вот это все, то, что мы с вами говорили, усилие, это называется таким понятием, как понятие момент. Называется понятие как момент. Моментом называется произведение силы на плечо. То есть, что такое плечо? Плечо – это наикратчайшее расстояние от точки вращения до линии действия силы. То есть, опять же, момент силы называется произведение силы на плечо. Формула M равно F умножить на L. Плечо – наикратчайшее расстояние от точки вращения до линии действия силы. Что такое плечо? Вот вернемся к анимации опять. Плечом называется, вот оно, расстояние от самой, скажем так, вот расстояние от точки вращения, а вот у меня точка вращения, да, до линии действия силы. Вот она линия действия силы у меня, понимаете? Вот она линия действия силы. Вот она. И, соответственно, расстояние, вот плечо, вот это будет у нас. То есть, скажем так, вот плечо левого груза равно 1 метру. Плечо правого груза, соответственно, равно 2 метрам. Потому что расстояние от точки вращения до самого груза равно 2. Это, я думаю, всем понятно. Вот сейчас я его перемещу сюда, допустим, грузик, вот сюда вот, допустим, вот сюда, то плечо у меня осталось 1,75 метра. То есть это расстояние точки вращения до линии действия силы. Это называется плечом. Хорошо. То есть и произведение силы на вот это плечо называется моментом. То есть моментом силы. Так, хорошо. Так. Давайте посмотрим следующую анимацию. Так. То есть... Вот, мне нужно вернуться обратно. Клик reset. У меня вот здесь reset есть, да? То есть получается... вот давайте ответим на следующий вопрос. Как вы думаете, кому... Вот у нас есть два рисунка. Вот здесь есть рычаг, так называемый, рычаги, рукоятки, с помощью которого поворачивают руль. Как вы думаете, с помощью какого рычага, правого или левого, можно легко будет повернуть руль? Даю 5 секунд на обдумывание. 5, 4, 3, 2, 1. Еще раз повторяю. С помощью какого рычага, то есть именно с помощью чего можно легко повернуть руль? С помощью левого или правого? Ну, очевидно, ответ будет с помощью левого. Почему? Потому что слева у нас длина вот этой рукоятки, как видите, больше, нежели чем у правого. И, соответственно, и поворачивать будет легче. Давайте посмотрим. Да, мы ответили правильно. Следующее. Как вы думаете, какую из дверей будет легко открыть? Та дверь, которая у нас, у которой ручка расположена посередине, или ручка, которая расположена с краю? Ну, я думаю, что здесь ответ очевиден. Как и в нашей жизни, наши ручки открываются именно легко те, которые расположены с краю. Почему? Дело в том, что чем обосновано расположение ручек у дверей именно с краю? Дело в том, что когда вы увеличиваете плечо, а вы вот это плечо увеличиваете, понимаете? Вот это плечо вы увеличиваете. Давайте я вернусь обратно.
И вот это вы плечо увеличиваете, понимаете? Вот здесь вот плечо было маленьким. Вот, допустим, здесь плечо пусть будет равен, ну, 1 метр, а здесь вот плечо равно 2 метрам, да? И, соответственно, почему, если мы увеличиваем плечо 2 раза, соответственно, и сила, с которой мы должны, сила, которой мы должны действовать, она, наоборот, уменьшается. Это, я думаю, понятно с той анимацией, с которой мы рассматривали ранее. То есть, конечно же, будет легче открывать именно правую. Сейчас об этом поговорим подробнее. Как вы думаете, каким инструментом будет легче открутить колесо? Вот с левым или с правым? Ну, логичный ответ, что легче будет открутить именно колесо именно левым рычагом, инструментом, так как у него вот эти плечи, так называемые, да, у него вот эти вот рукоятка, она длиннее, да, то есть ответ будет, очевидно, слева. Как вы думаете, с каким из какой отверткой будет легче откручивать или закручивать, допустим, здесь показано, закручивать шуруп? Ну, логично сказать, что ответ будет также основан на понятии плечо, и чем она шире, тем и будет легче. То есть ответ у нас будет правым. И следующее. Какую тачку будет легче поднять вверх? Ну, очевидный ответ, что поднять вверх можно будет легче, то есть это будет правым. Совершенно верно. Кто также думал, как и я, соответственно, вы на правильном пути. Хорошо. И здесь вот давайте вот рассмотрим тот момент, который мы видели здесь. Почему? Почему, скажем так, для того, чтобы уравновесить два тела, нужно, чтобы произведения слева, произведения силы на плечо были равны между собой. То есть это все обосновывается такое правило, называется правило моментов. Для того, чтобы тело уравновесилось, для того, чтобы она не уравновесила, чтобы она находилась в равновесии, нужно, чтобы сумма моментов, вращающие тело по часовой стрелке, и сумма моментов, вращающие тело против часовой стрелки, они равнялись между собой. И когда будет тело находиться в состоянии в равновесии, она будет находиться в условии равновесия, если сумма силы равна нулю, во-первых, и сумма моментов равны между собой. То есть сумма моментов F1 на L1 справа и F2 на L2 они равны. Вот тогда тело будет находиться в равновесии, понимаете? Вот, допустим, опять же, вот, посмотрите на это, запишите себе в тетрадь эту формулу. То есть произведение силы на плечо L равняется с двух сторон должны быть одинаковы. То есть, опять же, давайте вернемся к анимации. Вот у меня анимация. То есть, опять же, да, для того, чтобы уравновесить, ну, допустим, вот я располагаю вот 20-килограммовым на таком же расстоянии, и тогда у меня тело приходит в равновесие. Мы только что с вами это рассматриваем, да? Хорошо. Опять же, давайте повторюсь. Для того, чтобы его уравновесить, мы должны, чтобы произведение силы и на плечо слева и справа, они были равны. То есть, допустим, у 20-килограммового вращает его по часовой, а вот этот 20 килограмм вращает его против часовой. Или давайте вернемся вот к этой анимации. Вы видите, что почему находится равновесие? Потому что здесь мы 100 ньютонов умножаем на 1,5 будет 50, 150. А слева будет, то есть он вращает его по часовой, вот этот груз. А вот эти два груза вращают его против часовой. То есть 50 умножить на 2 будет 100, 50 умножить на 1 будет 50, 50 плюс 100 будет 150. То есть слева 150 сумма равна, и справа тоже 150. И тогда у нас рычаг находится в равновесии. То есть вот по такому принципу работают весы, рычажные весы. Если вы помните, мы ими пользовались еще в первой четверти. Так, хорошо, давайте вернемся обратно к презентации. То есть, соответственно, равновесие... рычаг, то есть условия равновесия. Рычаг, то есть для начала давайте запишем себе, что такое рычаг. А рычагом называется это твердое тело, способное вращаться вокруг неподвижной опоры. То есть рычаг это твердое тело, способное вращаться вокруг неподвижной опоры. Называется рычагом. Соответственно, плечо это наикратчайшее расстояние между точкой опоры и прямой, вдоль которой действует на рычаг сила.
действует сила. То есть вот у меня точка вращения, вот у меня рычаг, вот у меня плечо ОБ и вот плечо ОА. И как вы видите, что система находится в равновесии, здесь действует 4 грузика, а здесь действует 2 грузика. Но справа вы видите, что 4 раза длина плеча, 2 раза длина плеча больше, чем слева. То есть во сколько раз больше плечо, во столько же раз у нас меньше действующая сила для того, чтобы уравновесить нашу систему. То есть получается такое вот условие. Ну, давайте с вами рассмотрим. Вот, допустим, слева у меня действует 4 ньютона на расстоянии 10 сантиметров. Система не находится в равновесии. То есть и справа действует 1 ньютон. То есть сколько я должен добавить грузиков? Логично сказать, что я вот добавляю еще грузик, уже 20, уже 2, 3 и 4. И система находится в равновесии на одинаковом расстоянии. Что будет, если я возьму, перемещу данный груз вот в самый край? Переместил в край. То сколько мне нужно грузиков добавить сюда, чтобы уравновесить систему? Как вы видите, данный грузик находится на расстоянии 20 сантиметров. Чтобы уравновесить, соответственно, данный грузик находится на расстоянии 10 сантиметров. Момент силы справа, он равен произведению 20 сантиметров на 4. То есть он равен, то есть опять 20 сантиметров переводим в си, будет 0,2 метра. Умножаем на 4, будет 0,8. Будет равно 0,8. И, соответственно, справа у меня 0,4. То есть, соответственно, я должен сюда добавить сколько грузиков, как вы думаете? Я должен... Так, убираю. Один грузик я не могу убрать, к сожалению. Или как? Все, убрал. То есть, мне не хватает сколько? Ну, давайте запишите себе ответы и давайте проверим, правильно или нет. То есть, раз грузик я добавляю, 2 грузик, вот 3 грузик и вот 4 грузик. И когда я добавил только 4 грузика, у меня система уравновесилась. Как вы видите, здесь у меня 8 ньютонов на расстоянии 10 сантиметров, а здесь 20, 4 ньютона на расстоянии 20 сантиметров. То есть у меня что происходит? У меня происходит система, что уравновешивалась, потому что моменты справа и моменты слева, они одинаковы. Произведение плечо на силы, они одинаковы. Можно задачу поставить по-другому. То есть опять 4 ньютона, я могу взять другой грузик, другой подвес, расположить его рядом. Извините. Зачем мне располагать его рядом? То есть, вот у меня вернулся обратно. То есть, если я возьму, да, расположу, вот 12 сантиметров, 10 сантиметров. Давайте я сюда добавлю 4 грузика. И такой вопрос. Какой грузик мне нужно, сколько грузиков нужно добавить мне сюда слева, чтобы систему полностью уравновесить? Ну, давайте посчитаем. То есть для начала независимо посчитаем для каждого из грузиков момент. То есть момент данного грузика 20 умножить на 4 будет 80. Ну, опять давайте лучше будем считать все в си. 0,2 умножая на 4 будет 0,8. Здесь 0,4 и здесь 0,8. Соответственно, здесь 0, сколько у меня десятых? Здесь у меня 0, еще раз, 8, и здесь 0,4, то есть 8, 1 и 2. А здесь у меня 0,4, то есть, соответственно, мне нужно добавить, 5, уже здесь получилось 0,1 у меня получилось здесь. То есть 1 получилось, а здесь 1,2, да, суммарно. А здесь у меня пока 1. То есть я еще должен добавить еще один грузик. Тогда у меня система уравновесится. Потому что здесь произведение 6 на 20 будет 120. Здесь 4 на 10 40. 20 на 4 80. 80 плюс 40 будет 120 справа и 120 слева. Думаю, это достаточно понятно. Так, хорошо. Давайте перейдем к следующей теме, которая называется центр масс. Можете ли вы уравновесить линейку на карандаше? Если да, то каким образом? Да, это получится, если вы расположите линейку, карандаш ровно посередине под линейкой. И тогда вы заметите, что плечо справа и плечо слева от точки соприкосновения линейки и карандаша, да, они должны быть равны. Только тогда у вас система уравновесится.
При этом надо учитывать, что линейка однородная у вас. Это происходит почему? Это происходит из-за того, что можно сказать так. Вы знаете, что линейка – это какое-то тело. Если вы разделите ее на множество маленьких частичек, эту линейку, да, то каждая из этих частичек будет обладать массой. И вот когда мы говорим, что на любое тело действует сила МЖ, тогда вопрос, а куда это МЖ действует? Правильно? Вот если вы подставите линейку, скажем так, линейку уравновесите, вот карандаш поставите на линейку под 20 сантиметрами, вот 30-сантиметровую линейку, то, конечно же, у вас карандаш что сделает? Линейка упадет налево. Если вы карандаш поставите под 10 сантиметрами, то линейка упадет направо. И вот когда мы поставили ее ровно посередине, это значит, что как будто мы ее поставили и уравновесили. И это можно сказать, почему вот допустим, первое задание, да, почему она вот в первом, если мы в любое другое место поставим, почему она будет падать, да? Потому что произойдет такая ситуация, что с одной стороны масса будет больше, чем с другой. Если мы ее поставим не ровно, то есть карандаш приложим не ровно посередине, а если там правее чуть-чуть или левее чуть-чуть, то с какой-то стороны у нас масса будет линейки больше, из-за этого будет перевес. А вот если мы ее расположим ровно посередине, то она будет находиться в равновесии. И вот эту точку, где мы куда прикладываем, называется понятием центра масс. То есть это такая точка, которая можно сказать, что в ней приложена вся масса системы, понимаете? Вся масса системы. И это называется центром масс. То есть, допустим, у любого тела есть центр масс. У любого тела. То есть, это такая точка, где, если им куда приложим, и тело будет находиться в равновесии. Допустим, вот, допустим, вот у меня есть такая вот бумажка. Почему, как вы думаете, где находится центр масс у простого листка бумаги? Ну, конечно же, очевидно, что центр масс для простого листочка, она находится ровно посередине. То есть, как это найти ее? То есть, вы берете ее, то есть, ее находят геометрическим способом, сгинаете ее. Этот эксперимент вы можете провести дома. То есть, сгинаете ее по горизонтали и по вертикали, и, соответственно, вдоль и поперек, и, соответственно, у вас вот точка вот именно соединения диагонали, это и есть центр масс. Если вы туда поставите свой карандаш, приложите, то, соответственно, бумажка у вас не упадет. А если любую другую точку вы поставите, то у вас бумажка начинает сразу падать. То есть вот это называется центр массы. Это для симметричной, это симметричная фигура, как находить. А что если у нас несимметричная фигура? Что если у нас не ровная фигура? Что делается? Для этого делается следующий эксперимент. То есть берется, скажем так, тело, и его буквально подвешивают за любые стороны. То есть вот подвесили за эту сторону, соответственно, тело расположилось вот так. И проводят линию действий силы. Сила гравитации ровно направлена вниз, как вы видите. Да? Вот ставят подвес, и вы видите, что линия гравитации вот вдоль этих крестиков расположена. И, соответственно, прочерчивают. Так, дальше. Давайте, и потом дальше что делать? Берут другую точку опоры, то есть подвеса, проводят тот же самый эксперимент. И как вы видите, точки, и где вот соединяются вот эти две линии, и их называют эту линию, вот в точке соединения находится центр масс данной фигуры. Вот там находится центр масс. Какие виды равновесия существуют? Существует несколько видов равновесия. То есть существует первое устойчивое равновесие. Устойчивое равновесие – это равновесие, вот допустим, как показано это равновесие, при котором, если вы немножко приложите силу, да, на тело, на объект, то она вернется в свое исходное положение. Вот, допустим, вот у меня есть ящик, и этот ящик, если мы немножко отодвинем, то он возвращается потом в исходное положение. То есть мы не отодвинем, а приподнимем, и он не опрокидывается, а сразу возвращается обратно. Примером является устойчивое равновесие, допустим, Ванька Станика. Да? Дело в том, что центр масс этой системы находится ровно под
под опорой, под точкой опоры. Вот видите, вот центр массы, вот здесь он находится. Существует и другой вид равновесия, который называется неустойчивый. Неустойчивое это такое равновесие, при котором, если на тело действует какая-нибудь сила, и после этого система не приходит в исходное положение. Вот, допустим, вот у меня гимнастка, которая стоит на одной руке. Вот если ее толкнуть, она упадет. И сама по себе она никак не может вернуться в исходное положение. Да? Для этого нужно ей воздействовать силу, там опять встать, пойти, встать и опять встать на руки. Почему это происходит? Почему она находится в равновесии? Потому что центр масс находится строго под опорой, как вы видите. Видите? Вот центр масс находится строго над опорой в этом случае. Вот это называется неустойчивое равновесие. Также существует и безразличное равновесие. Безразличное равновесие – это равновесие при малом отклонении тела остается опять в том же равновесии. Допустим, например, катится колесо или шарик. Если колесо покатить, она будет катиться, остановится, но она также будет находиться в равновесии. То есть колесо по горизонтальной плоскости, она будет также находиться в равновесии. Так, это называется безразличное. Так, давайте вернемся назад. Посмотрим следующую анимацию. Допустим, вот у меня есть акробат цирка, который свободно идет по вот такой вот нитке или канату. Почему он это может? Ну, потому что он хорошо балансирует свой центр масс. Его в любой момент времени его центр масс находится ровно над вот этим вот канатом, понимаете? И тогда он, соответственно, благодаря этому он находится над, то есть может свободно проходить над вот такой маленькой, по маленькому вот такому узкому тросу. А что если я на него буду воздействовать силой? То он, соответственно, он упадет, и упадет безвозвратно. То есть это называется неустойчивое равновесие. Никак сам по себе он не сможет вернуться. То есть ему нужно будет подняться и опять это повторить. Вот другой есть аттракцион, тоже вот такой трюк. Да? Вот что будет, если я... Вот видите, вот мотоцикл, и снизу девушка сидит. Да? Что будет, если я надавлю на них? То есть вы видите, что они возвращаются в исходное положение. Почему это происходит? То есть они не падают. Это называется устойчивое равновесие. То есть они опять возвращаются в исходное положение. То есть это происходит благодаря тому, что центр масс, если мы посмотрим обратно, центр масс у человека находится выше, вот здесь где-то вот, на уровне живота. А вот здесь вот центр масс у данной системы, центр масс находится уже чуть ниже, вот где-то вот у самой прям, наверное, вот здесь, вот точки соединения, то есть возле троса прям находится. То есть артисты, акробаты цирка делают его таким образом, чтобы он находился именно в этой точке. Так, вот, то есть в этой точке находится центр масс. Так, хорошо. Вот, допустим, все вы знаете, наверное, вот такой вот есть, скажем так, вот такое сооружение, как Пизанская башня. Давайте посмотрим. Почему Пизанская башня не падает? Дело в том, что Пизанская башня не падает, потому что ее центр масс находится ровно под точкой, то есть над точкой опоры, понимаете? Вот над точкой опоры. И что будет, если я возьму, вот смотрите, туда будет посещать много туристов, и когда вот туристы будут подниматься, вы посмотрите, как эта точка перемещается. Эта точка перемещается, когда туристы, вот видите, она уже сдвигается сейчас. И когда туристов становится много-много-много, центр масс, и причем они подходят ближе к краю, то центр масс, он перемещается, и перемещается к краю, понимаете? И в какой-то момент... то есть не допускается, чтобы туристов с одной стороны было больше, чем с другой. И вы видите, что в какой-то момент башня падает. Почему? Потому что центр масс, который вот здесь у меня есть, да, вот центр масс сейчас находится ровно посередине, над опорой башни. А если его сместить сюда, то башня упадет. То есть поэтому, если вы когда вот зачастую некоторые из вас, наверное, качались на стульях,
и вы иногда бывало, что вы не рассчитываете, и вы падаете назад, да? Вот это все благодаря тому, что центр масс выходит за точку вашей опоры и падает. Вот, допустим, самый простой пример использования, вот, допустим, в автобусе. Почему, когда мы едем в автобусе, мы широко расставляем ноги? Почему? Потому что мы увеличиваем опору под собой. Мы увеличиваем опору под собой, и, соответственно, нам тяжелее, то есть мы таким образом, нам тяжелее упасть. А когда мы будем стоять на одной ноге или то есть ровно, скажем так, да, забрав ноги вместе, то в любой момент, если машина резко остановится, то центр массы может выйти под площадь вашей опоры, и вы, соответственно, упадете. То же самое касается и других примеров. Я думаю, это понятно. Вот, допустим, вот пример. Почему автобус вот сейчас вот так переворачивается? Вот такой опасный трюк делает. И какой-то вид равновесия, устойчивый или неустойчивый? Ответ, конечно, очевидный, что это автобус неустойчивый, то есть не является устойчивым равновесием. Если автобус упадет, то он не вернется в свое исходное положение просто так. А как можно сделать автобус безопаснее? Ну, их решать можно следующим образом. Во-первых, можно сделать так. Центр масс нужно поместить у таких автобусов ниже. И, соответственно, либо автобусы сделать шире можно сделать, скажем так. То есть многие башни, почему они устойчиво стоят на, скажем так, на своих опорах, потому что, если вы заметили, что у основания эти башни, они всегда толще, нежели чем на вершине. Потому что центр массы в этом случае находится чуть ниже. Вот так. Ну, давайте, ребята, с вами повторим опять виды простых механизмов. Один из видов простых механизмов, то есть вот они показаны у вас на картинке. То есть это рычаг, блок, ворот, винт, клин, наклонная плоскость. И мы поговорим с вами о каждом из них. То есть вот есть блок. Блоки играют огромную... То есть существуют так неподвижные блоки и существуют так называемые подвижные блоки. Неподвижный блок – это блок... То есть вот такие устройства называются блоками. Наверное, вы где-то их видели. Часто встречали, они используются в кранах. Слева вы видите неподвижный блок, потому что он не может ни подниматься, ни опускаться, он строго закрепляется. А вот слева вы видите подвижный блок, а справа вы видите, то есть подвижный блок. То есть неподвижный блок – это блок, ось которого закреплена. То есть вот, допустим, вот неподвижный блок. Вы, наверное, такие системы видели. Неподвижный блок, он не дает никакого выигрыша в силе, но позволяет изменять направление действия силы. Почему не дает выигрыша в силе? Дело в том, что слева и справа плечи у него одинаковые. Вот видно, два плеча есть, да, ОБ и ОА, и силы с двух сторон, соответственно, тоже будут одинаковые. Это называется неподвижный блок. Он только задает направление. Вот. Примерно он действует таким образом. То есть неподвижный блок не дает проигрыша в расстоянии, на какую высоту опустилось один конец, на такое же расстояние поднимется другой. Да? То есть давайте рассмотрим другие. Подвижный блок. Подвижный блок – это блок, который опускается вместе с грузом. Вот он пример подвижного блока. Или пример подвижного блока вы видите вот здесь, на картинке. Подвижный блок, соответственно, он работает немножко иначе. Вот видите, вот точка вращения у подвижного блока находится с краю. И, соответственно, плечо для силы P она равно ОА. А плечо для силы B, для прикладываемой силы равно ОБ. И как вы видите, что плечо ОБ 2 раза больше, чем плечо ОА. Соответственно, и сила, скажем так, то есть сила, которую мы должны приложить здесь, чтобы уравновесить общую систему, должна быть 2 раза больше. То есть подвижный блок дает выигрыш в силе 2 раза. Понимаете? С помощью подвижного блока вы можете, прикладывая силу, скажем, 100 ньютонов, да, поднять груз весом 200 ньютонов. Понимаете? 200 ньютонов. То есть он дает выигрыш 2 раза. То есть это и есть подвижный блок. Где используются подвижные блоки? Да, абсолютно везде. Вот начиная от таких кранов, начиная вот такие вот механизмы передачи, да, вот он, трансмиссия,
коробка передач у автомобиля, там, если вы видели, возле руля есть такая рукоятка, там, когда ее постоянно дергают, чтобы разогнаться или так далее. Вот такие вот вот таких установках для добычи нефти, да, или вот такую систему используют в полиспасте, так называемая система, которая используется в кранах. Вот есть неподвижный блок, да, а внизу подвижный блок. И, соответственно, почему краны легко поднимают тяжелые объекты, хотя сами весят мало? Ну, благодаря именно неподвижному блоку. То есть неподвижный блок дает выигрыш в силе 2 раза. То есть если вы прикладываете силу 200 ньютонов, то он может поднять груз весом 400 ньютонов. Если вы прикладываете силу там 500 ньютонов, то он может поднять груз весом 1000 ньютонов и так далее. Один из других видов является ворот. Ворот это используется, допустим, вот это все называется воротом. Оно используется, допустим, в колодцах, если, наверное, видели, вот как показано на экране, или лебедка, так называемая. Следующее, наклонная плоскость. Наклонная плоскость, я думаю, все видели, это, допустим, один из вариантов является лестница или эскалатор. Да? Клин. Клином является, то есть, ну, посмотрите, здесь вот эскалатор или конвейер и так далее. Клин, соответственно, клином, ну, это является, допустим, тот же молоток, тот же топор, те же, это все являются клинами. Тот же гвоздь является даже у острия, называется клином. Вот все, что похоже на вот эту вот картинку, с которой толщина и длина написана, это есть все клин. Винт. Ну, это к винтам относятся шурупы, вот такие вот подъемники, да, спиралеобразные. Все это относится к винтам. То есть, давайте рассмотрим разницу, чем отличается подвижный, неподвижный, от подвижный блок, неподвижный блок и рычаг. Сделаем такое вот заключение. То есть, подвижный блок. Подвижный блок, то есть, для начала, он не дает никакой выигрыш в работе. То есть, понимаете, хоть и он прикладывает силу в 2 раза меньше, но он за счет этого он проигрывает в расстоянии. То есть ему нужно больше путь пройти, чтобы приложить меньшую силу. И, соответственно, он получая выигрыш в силе 2 раза, проигрывает в пути 2 раза. И, соответственно, он не дает выигрыш в работе. Неподвижный блок, он никакой, то есть у него никакого выигрыша в работе нету. То есть, по сути, эти механизмы, они все направлены на что? Они направлены на то, чтобы облегчить жизнь человека. То есть, чтобы было легче. Но, по сути, нам кажется, что если мы будем использовать вот эти вот все механизмы, вот эти механизмы в нашей жизни, нам такое ощущение, что как будто мы меньше совершим работу. Но на самом деле это не так. То есть, будь это неподвижный блок, будь это подвижный блок, все они не дают выигрыш в работе. Ни один из них не дает выигрыш в работе. Мы получаем выигрыш в силе, но проигрываем всегда в пути. И это вот утверждение называется золотым правилом механики. Во сколько раз мы выигрываем в силе, во столько раз мы проигрываем расстояние. То есть, это обязательно нужно знать. Во сколько раз мы выигрываем в силе, во столько же раз мы проигрываем расстояние. Вот согласно легенде, Архимед говорил, что дайте мне точку опоры, и я переверну весь мир. Понимаете? Мог ли сделать это Архимед? Ну, гипотетически, теоретически, да. Да, вот представьте, вот Земля, да, и вот Архимед. Но так как для того, чтобы Архимеду поднять вот это, сколько весит Земля? Земля весит 6 умножить на 10, 24 степени килограмм. Чтобы поднять нашу Землю, ему нужно вот это вот, чтобы вот эта длина рукоятки была, знаете, какой длины? Что эта длина рукоятки будет заканчиваться где-то чуть не у края Вселенной. Понимаете? Только тогда он сможет поднять Землю. Но опять же, да, и причем еще вот этот сам рычаг должен быть легким. Он не должен весить. То есть золотое правило механики гласит о том, что во сколько раз вы выигрываете расстояние, во сколько раз выигрываете в силе, во сколько раз проигрываете в расстоянии. Допустим, это как это сказывается на рычаге? Вот, допустим, для того, чтобы... Вот у меня есть грузик, вот у меня есть... Для того, чтобы уравновесить 10-килограммовый груз, мы прикладываем меньшую силу, 5 килограммов, но мы ее прикладываем на большем расстоянии. Это видно, да?
Вот, допустим, давайте вот такую игру сыграем, да, под конец. Вот где мы должны расположить 5-килограммовый груз, чтобы мы его уравновесили? Ну, давайте добавим линейку. Он находится на расстоянии 1,5 метра. Ну, логично сказать, что 5-килограммовый груз мы должны положить на такое же расстояние, 1,5 метра. Ну и давайте проверим. Да, он находится в равновесии. Давайте рассмотрим следующее. Вот у меня находится система. Слева находится груз 20 килограммов, справа 10. Как вы думаете, будет ли находиться система перевесить левый груз, будет находиться в системе условий равновесия или перевесить правый груз? Ну, логично сказать, что здесь у нас, видите, расстояние 1,5, здесь 1,5. Ну, логично сказать, что перевесит левый груз. Давайте проверим. Да, совершенно верно. Нужно уравновесить данный груз. Он находится на расстоянии 1,5, и его масса 5. То есть 1,5 на 50, это даст мне, как вы думаете, сколько? 75. То есть, и справа должен быть тоже 75. То есть я его должен поставить на расстоянии 0,75. И тогда у меня он уравновесен. Это наверное. Давайте посмотрим следующее. Определить массу данного груза. Вот у меня есть 10-килограммовая, 30-килограммовая девочка. Давайте ее поставим на расстояние 1 метра. И как вы видите, она уравновесила данный груз. Значит, ее масса равна 30 килограммам. Да, давайте проверим. Это наверное. Так, что произойдет в данной системе? Как вы видите, два груза 10 и 5 находятся на расстоянии 0,5 от точки подвеса, вращения. Соответственно, понятное дело, что левый груз перевесит. Давайте посмотрим. Да, совершенно верно. Нужно найти массу данного груза. Опять на 0,5, давайте ее расположим на расстоянии 0,5. Поставим девочку на расстояние 1. Видите, она уравновесила. То есть, чтобы мы смотрите, значит, масса груза равна скольки килограмм? Очевидно, 60 килограммов. Чтобы уравновесить 60-килограммовый груз, мы можем ее уравновесить и 30-килограммовым грузом, но при этом мы должны ее потратить больше расстояния. То есть, это гласит закон, золотое правило механики. Давайте проверим. Совершенно верно. Отлично. Так, на этом у меня все. То, что я хотел сказать, я постарался вместить в 1 час. Да, понимаю, тем много. Возможно, некоторые моменты были непонятны. Если вам что-то непонятно, пожалуйста, пишите мне, звоните, пишите в WhatsApp-группу, Teams. Всегда буду рад вашим вопросам, предложениям. Так, это одно из видео, которое я отправляю сейчас. Второе видео будет позже. Второе видео будет посвящено решениям задач на данную тему. На этом у нас все. Спасибо за внимание. До скорых встреч.